И всем привет, с вами я, Влад, и это экстренное включение. Мы с другом играли в ММ, пытаюсь апнуть Феникса, и тут попадается ветер. Буду сейчас пытаться против него отыгрывать. Хз, что из этого выйдет, но он довольно-таки сильный. Скорее это будет слив-катка. У них тип тоже подключился. Ну, мастер и Феникс. Вроде бы нет. Покупаю пешку. Сейчас будем куда-то идти. На какой-то план. Пачку скинули. Буду ставить спину. Скорее кто-то пойдет. А, двое лонг. Там еще и ветер. Ё-моё. Я уверен, кто в спину-то пойдет. Я пошел. Ой, ветер пушит лонг. Нас просто пушат. Ё-моё. Ветер пушит за КТ чисто. Кайф. Еще вот какой-то. Это было Unreal, скорее всего, затащить. Они просто пошли с Тёмки в спину и еще двое лонг. И просто начали пушить за КТ. Так, дал тиммейту подсад. Я думаю, они опять начнут пушить. Да, ветер опять пушит. Все, он меня второй. Так, у тиммейта есть все шансы затащить. Из ветра. У него 21 хп. Он на 2 тыки. Примерно. Все, он уже по себе дал инфу. Все, он его снес. НТ. Извиняюсь, что отвлекаю тебя от просмотра данного видеоролика, но я хочу объявить о том, что у меня появился мой телеграм-канал. QR-код на него можешь сейчас видеть на экране. Также хочу объявить о том, что на 50 подписчиков я проведу свой первый турнир. Также я буду проводить все остальные розыгрыши голды в дальнейшем и показывать пруфы, как я отдаю голду победителям. Все, больше не буду тебя отвлекать от просмотра данного видеоролика. Приятного просмотра. Так, все, поехали. Носить пытаться их как-то.
Нас пушат. Смеда. Окей, пойду скорее им в спину. Я лучше подожду. Окей, пойду им в спину. Окей. Все, я ветер снес. Еще одного снес. Скорее это выигрышный. Интересно, где он. Так. Вроде бы я его где-то на Б слышал. Типы тыкают ребро. Нету его в ребре. Значит, скорее он сейвит. Окей. Да, он сейвит скорее. Но я тут все уже подожду, не буду убегать. Мало ли как-то успеет раздефать. Мы этот раунд затащили. Я тоже взял калаш. Дальше буду брать спину. Думаю, кто-то может и пойти. Учитывая, как они любят пушить. Мне хаешку откинули. Я 30 хп. У нас двое байтят. Я пойду на А. Скорее всего, все пойдут на Б. Перетягиваться. Да, это вроде Ориг ветер. У него и галочка есть. Теперь я точно убедился. Хотя, может, это и не ветер. Пробую ветра. Второй раз. Он прям что-то очень любит пушить. Я не знаю, может он думает, что мы настолько слабые, что можно пропушить за КТ. Но если он там будет как на мастерах, там это вообще будет странно. Все, меня убили. Окей. Ну и Тимур крадется к нему. Правда, у него так есть не. Хаешку.
Мне что-то очень на ютубе везет. То Берсера в дуэлях встретил. Разминку забрали, но тиммейт затащил. Он его тоже разминил. Мне то на твинке Берсер в дуэлях попался. Теперь ветер. Окей. Был второй ход, но я не успел. Один балкон. Может, буду спрыгнуть оттуда. Ну, все, скорее подкину. Может, будет. Эти бабах. Я пойду на Б. Там вроде чисто. Я 14 хп. Все, меня с темки просто снесли. Б вообще была нечистая. У тиммейта есть все шансы затащить. Только осталось 18 лет. Это реально. Окей, тиммейт, тащи. Не, он уже не успеет, скорее всего. Его еще и ветер с авика снес. Окей. У меня прям что-то и очень хорошо. У меня что против Берсера залетало, теперь еще против ветра. Ветра. Пока что на спине никого. О, мой тиммейт снес ветра Дигла. Он опять подпушивал лонг. Почему он так любит? Мне вот просто интересно. Остался один. Я колотил. Я его забрал. Это вроде бы тиммейт ветра. Возьму пока что спину, думаю, кто-то добудет. Да. Есть, но он меня снес. С юмпа. Ветер дал мне красавика. Тиммейт хорошего взял на нож. Но тот тип не фулл хпшный. В принципе, он может забрать его. На изи. Я так понимаю, он хочет его заставить думать, что он пошел на А. И его на Б все же нет.
Пушка не залетела, и тем самым он дал по себе инфу. И он топает. Он думает, что типа нету. Он был в темке. Я честно подумал, что он уже пошел на. А он до последнего выжидал в темке. Интересно, сейчас кто-то в спину пойдет или нет. Они очень любят пушить за КТ, что не свойственно этим званием. Обычно за КТ пушат бронзы, сильверы, голды. И может прям очень-очень редко фениксы. А это мастер. Так, одного забрал. Второму тоже хиты дал. Второго тоже забрал. Но ветер и его тиммейт еще живы. В принципе, самые сильные тут. И я 1 в 3 остался. И у меня 33 хп. Ну, попытаюсь затащить. Он забайтил меня. Окей. Он просто запушил. Но ветер, насколько знаю, он тоже ПК. Простреливал темку, интересно, кого простреливал. Это скорее бы. Тип спин ушел, но я его снес как-то. Я 30 хп. Мы с моим тиммейтом. Вот. Летает хаешка. И я умираю. О, у нас 2 тиммейта ливные. И в 5 играем теперь. Класс. Кидываю ему на лонг хаешку. Так, снес ветра и выкину. Ну как он лоу хпшный? Он минус 51, у него 49 хп. Его тоже очень реально можно забрать. Моему тиммейту прилетает хаешка. Он 13 хп. И второй тиммейт также лоу хпшный. Они скорее это не затащат. Окей. Тиммейта ветра Тим забрал. Этот решил сейвить. В принципе, это очень-очень и оно очень хорошее. Потому что 6 хп. И пачка уже не взорвалась, пока он дошел. Ну, у него есть калаш. В принципе, может реально.
если их на какой-то очень тупой ошибке поймать. Это... Я один. Просто в молик пушит. Окей. Скорее мы уже все равно не откомбатаем. Но хоть пару раундов еще можно. Я 7 хп. Мы остались 2 в 5. Это скорее слив. Вот разобрали хаешкой. Ну все, он был уже НТ. Это было нереально уже почти забрать. Интересно, помню. Потому что мы были втроем. Минус 41. Да. Мы были 3 или 4 раунда втроем. Еще минус 41. Класс. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. На 5 косабов я разыграю 1207 голды. И всем до скорых встреч, всем пока-пока.